значит, э, ситуация, вы знаете, значит, это э, уголовное производство было сфальсифицировано от самого начала и до конца. То есть э, я э, всегда как бы отличался активной гражданской позицией, я защищал граждан, э, громадских активистов, активистов и в своей правозащитной деятельности э, никогда как бы не шел на компромиссы, прежде всего со своей совестью. И э, соответственно с законом. То есть я считал, что закон у нас в государстве превыше всего. И в моем конкретном случае, да, мне как адвокату, представителю власти, в данном случае власть, пыталась указать на место. То есть сказать, что вот на моем примере, на примере адвоката Смолея, вот такое может произойти с каждым украинским адвокатом в нашей стране. И адвокат, наша адвокатская спельнота, да, адвокатская спельнота, заразумившись, что земной просто ведь расправа, она соответственно, соответствующим образом реагировала и добивалась моего освобождения. Фактично, спробу показати судді документи ближче була інтерпретована як спроба нападу на суддю. Е, да, діло не в цьому. Значить, е, коли оголошалась, коли ухвала, то було не слышно. Тобто, е, суддя умишлено читав дуже тихо. Це звичайна уловка суддів, которая, е, якби, так сказать, м'ягко, как бы хитрят, это мягко, я выбрал самое мягкое выражение, значит, они читают тихо, дабы невозможно было разобрать текст. В данном случае Андрей Дзинзя, он не слышал, что читал, читал судья, поэтому пришлось мне подойти поближе услышать. А настолько были агрессивно настроены сотрудники милиции, в данном случае сотрудники Грифона, что они сразу начали на меня нападение. То есть невозможно, невозможно было. Сама милиция... Благодаря Захарченко, благодаря тем э, тезисам, которые Пшонка, Захарченко, э, Янукович выбрасывали в общество, да, то есть они личным примером, своим таким хамским поведением и отношением к народу Украины, да, к гражданам Украины показывали, давали посылы правоохранительным органам действовать цинично, особенно цинично. И для них не существовало никаких правил, для них не существовало никакой морали. Они готовы были расправляться даже с адвокатом.